Время новостей на канале Абаза. В студии Марина Будба. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Пенсионеры получат выплаты до 1 января. Новый график Сбербанка. Дорогая Памела Абхазского театра ждет снятия ограничений. Абхазское оружие, традиционный лук. Очередной фильм из цикла онлайн-фестиваля «Псны». До конца декабря всем получателям средств Пенсионного фонда Абхазии будут начислены средства за ноябрь, а декабрьские начисления поступят пенсионерам и получателям иных социальных пособий в январе. Об этом стало известно в ходе встречи премьер-министра Республики Абхазия Александра Анкваб с председателем Пенсионного фонда Абхазии Денисом Гуларием. Сбербанк Абхазии выплатит российские пенсии до конца декабря. График выплат, который действует с августа, скорректировали так, чтобы все категории пенсионеров получили выплаты до Нового года. Подробнее расскажет Надежда Боровикова. С августа 2020 года по требованию Пенсионного фонда России абхазские пенсионеры получают свои выплаты лично в отделениях Сбербанка Абхазии. Учитывая пандемию коронавируса и с целью избежать большого скопления людей, Сбербанк разработал график выплат, разделив пенсионеров на категории, исходя из года рождения. Согласно этому графику, выплата пенсии начиналась с 17 числа текущего месяца и продолжалась до 5 числа следующего месяца. В преддверии Нового года этот график изменили. В декабре месяце было принято решение об изменении графика выдачи пенсии, российской пенсии абхазским пенсионерам в связи с тем, что нас всех ожидают праздничные нерабочие дни с 1 по 10 января. В связи с этим не представляется возможным оставить пенсионеров в канун Нового года без пенсии. И график был выстроен таким образом, что декабрьская пенсия будет начислена и выдаваться в декабре месяце. Отменить выплату по графику совсем пока не представляется возможным, потому что эпидемиологическая ситуация в Абхазии остается сложной. Но начав чуть раньше, Сбербанк планирует выдать все пенсии до конца декабря. На сегодняшний день уже процесс выдачи российской пенсии идет. То есть первый этап, первая категория получает уже с 16 числа. Сегодня с 18 числа загружена уже вторая категория пенсионеров. И далее, третья группа, к которой относятся граждане с 48 по 50 год рождения, получает с 22 числа пенсию. Группа с 51 года рождения по 53 год рождения с 24 декабря. Пятая группа с 54 по 56 года рождения с 28 декабря. И шестая группа с 57 года рождения уже с 30 декабря. У многих пенсионеров в ближайшее время истекает срок действия банковских карт, на которые раньше начисляли пенсии. Сбербанк Абхазии сообщает, что менять эти карты на новые не нужно. Сейчас для получения пенсии достаточно удостоверения личности, а когда Пенсионный фонд России возобновит начисление пенсий на карты, пока неизвестно. Мы вынуждены были подчиниться тому решению, которое было принято о переводе обслуживания пенсионеров, то есть не через банкоматы, а через кассы отделений. И на сегодняшний день никаких изменений мы не видим, по крайней мере, нам никаких указаний по этому поводу не приходило, поэтому мы продолжаем работать в том же режиме. Так как все равно пенсионеры получают пенсию прежде всего по удостоверению личности, то есть по паспорту, да, в связи с этим получать новую карту уже нет смысла. То есть когда предыдущая карта, ее срок действия подойдет к концу, то получать новую карту не видится целесообразно. Помимо прочего, на работу отделений Сбербанка влияют перебои с электричеством. Когда выключают свет, сотрудники банка вынуждены закрываться. Автономно обеспечивается только центральный офис в Сухуме. Оставить дизельные генераторы во все 22 отделения Сбербанка в Абхазии очень затратно. Как бы то ни было, подача электричества в последние дни стабилизировалась, а значит и пенсии будут выдавать без перебоев. Надежда Боровикова, Рамо Камки, Абаза ТВ. Президент Абхазии Аслан Бжани прокомментировал ситуацию в Нагорном Карабахе. В интервью Russia Today он сказал: «Я думаю, что определенные последствия того, что произошло осенью в Нагорном Карабахе, еще мы увидим. Очевидно для всех, что война – это плохо». Аслан Бжани отметил, что народ Абхазии очень хорошо знает, что такое война. «Мы еще раз убедились, что главная ценность – это мир. А для того, чтобы обеспечить мир, нужно быть сильным, крепким и так далее. Мы в этом ключе в обязательном порядке будем укреплять свое военно-техническое сотрудничество с Россией. Этому пути альтернативы нет», – сказал Бжани.
Подготовку к проектированию цифрового эфирного телевидения обсудили в Кабинете министров. Встреча прошла с рабочей группой Министерства цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации под руководством гендиректора Российской телевизионной и радиовещательной сети Борисом Теребеленко. Абхазскую сторону представляли вице-премьер Сергей Пустовалов, заместитель руководителя аппарата Кабинета министров Кристиан Бжаня, председатель Государственного комитета по связям, массовым коммуникациям и цифровому развитию Беслан Халваш. Сторонами была подчеркнута необходимость перехода на новую версию телевизионного вещания в Абхазии. По словам специалистов Министерства цифрового развития, связи и массовых коммуникаций России, в Абхазии от начала проектирования до полного перехода на цифровое вещание может уйти порядка 2 лет. Встреча прошла в рамках договоренностей по вопросу строительства в республике сети цифрового вещания. О стоимости реализации подобного проекта в сообщении пресс-службы не уточняется. Новости оперативного штаба по борьбе с COVID-19 за 17 декабря. Тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 421 человека. Диагноз COVID-19 подтвержден у 98 из них. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 7602 человека. 101 летальный случай, выздоровели 5655 человек. Министр здравоохранения Тамас Сахнаки посетил Гудаутский госпиталь, оказывающий помощь пациентам с COVID-19. Ситуация с коронавирусом в Абхазии остается напряженной, но управляемой, сообщил глава Минздрава. Тамас Сахнаки ознакомился с работой отделения лучевой диагностики. В частности, проверил функционирование недавно отремонтированного компьютерного томографа. Побывал в реанимационном отделении инфекционного блока и оценил условия оказания медицинской помощи пациентам, проходящим здесь лечение. По словам сотрудников лаборатории лучевой диагностики, с момента ввода в эксплуатацию компьютерного томографа проведено более 600 исследований. В сутки обследования проходит более 30 человек. К теме пандемии мы вернемся позже. Общественные организации «Русская община Абхазии», «Черноморское казачье войско Абхазии», Союз казаков Абхазии, казаков-ветеранов боевых действий, Фонд развития взаимоотношений между Абхазией, ЛНР, ДНР и Россией Отечества направили официальное письмо послу России в Абхазии Алексею Двинянину с предложением о создании при посольстве общественно-консультативного совета по делам российских соотечественников, проживающих в Республике Абхазия. По мнению авторов письма, Совет снимет и затяжную конфликтную ситуацию, и напряжение в среде организаций российских соотечественников Абхазии, которые долгие годы ведут бескомпромиссную борьбу за лидерство в структурах соотечественников Республики Абхазия. Они также считают целесообразным, чтобы работой Совета руководил посол России в Абхазии и готовы активно сотрудничать с ним. На новогодние праздники в Абхазии ожидается высокая нагрузка отелей и гостиниц. Об этом в интервью Абснепресс сообщил министр туризма Теймураз Хижба. По данным Минтуризма, в среднем объем бронирования в объектах размещения по Абхазии уже достиг 50%. Нас радуют данные статистики, которыми мы сейчас обладаем. По оценкам крупных туроператоров России, таких как Алиан, Дельфин, Роза ветров и других, наблюдается спрос на отдых в Абхазии в период новогодних праздников. Средний период проживания уже подтвержденной брони в объектах размещения варьирует от 3 до 5 дней. В сравнении с 2019 годом в этом году спрос именно на непродолжительный отдых от 3 до 5 дней вырос практически в 2 раза, сказал Хижба. В администрации города Сухум прошло рабочее совещание, посвященное завершающему этапу прокладки коммуникационных сетей в столице. 21 декабря в связи с предстоящими работами на нескольких улицах Сухума будет ограничено движение и остановлена подача питьевой воды. План предстоящих работ обсудили на совещании у главы администрации Беслана Эжба, в котором участвовали представители Управления капитального строительства УВД Сухума, коммунальных и транспортных служб города, а также подрядчика, исполнителя работ. Подробности в репортаже пресс-службы столицы.
Начатые осенью этого года в Сухуми масштабные работы по ремонту коммуникационных сетей подходят к завершению. Проложенные по инвестиционной программе новые водопроводные трубы по улице Гулия, Джонова и Абазинская предстоит подключить к магистральным сетям. Чтобы не доставлять горожанам неудобств постоянными отключениями воды и многократным перекрытием дорог, решено в один день осуществить весь объем ремонтных работ. А работа предстоит большая и ответственная – 27 соединений на 20 перекрестках. Пришел момент, когда надо подключать к сетям уложенные новые трубопроводы, и необходимо произвести эти соединения на перекрестках. Вот их, я так понимаю, немалое количество, и это надо сделать одновременно, чтобы часто не отключать воду, а постараться сделать одним разом. Поэтому давайте поделимся мыслями, в какой день это можно сделать, и так, чтобы не наносить ущерб транспортным коммуникациям, которые у нас проходят, и максимально предоставить возможность жителям нашей столицы передвигаться. Фирмой-подрядчиком ООО «Астория Аквасервис» сформированы 11 бригад, которые автономно друг от друга будут работать каждый на своем участке. По словам представителя подрядчика-исполнителя, предусмотрены разные варианты сложностей, с которыми они могут столкнуться при выполнении соединений. Закуплено необходимое оборудование для оперативного решения всех задач. Есть понимание, как это все организовать в течение суток. Подрядные организации есть техника, которая может позволить нам в течение суток все это оперативно организовать. Поэтому мы подключили и службу госавтоинспекции, коммунальное хозяйство. И, конечно, хотели бы и вас попросить подключить городские службы, потому что будет сложно это реализовать без вашей помощи. На совещании было решено, что подключение к магистральным сетям будет производиться в понедельник, 21 декабря. Чтобы бригады могли приступить к работе с раннего утра, воды в трубах не должно быть. Поэтому решено, что накануне 20 декабря после 22 часов будет общее отключение подачи питьевой воды в Сухуми, чтобы за ночь вода из труб вытекла. В понедельник, в тот момент, как даст нам возможность вода, условно, если ее не будет, мы можем в любой момент начинать. Это 6 утра будет, 7 утра будет. Мы начнем вскрытие, а дело покажет. Я думаю, к 8 часам мы начнем уже работы по вскрытию перекрестков. Так как предстоящие работы будут единовременно производиться на нескольких улицах, сотрудники УВД будут регулировать движение личного и общественного транспорта. Чтобы не создавались пробки, четко обозначена схема и последовательность перекрытия дорог. Кроме того, чтобы разгрузить движение в городе 21 декабря, центральный рынок и оптовые магазины будут закрыты. Пришло время подсоединить новые сети к нашим магистральным сетям для того, чтобы начали обеспечивать водой наших жителей. Поэтому, учитывая, что мест подключения много, их порядка 27, 20 из которых находятся на перекрестках. У нас пока нет возможности отдельными участками отключать улицы или кварталы. Поэтому приходится отключать весь город. И для того, чтобы это не делать часто, мы запланировали это сделать в понедельник, 21 декабря. Единовременно будут заняты 11 бригад. Будут разбиты на 2 этапа до и после обеда. И подрядные организации, все наши службы, оказывая взаимодействие между ними, реализуют эту задачу. Мы постараемся, чтобы ребята уложились в одни полные сутки. То есть работы начнутся приблизительно в 7 утра 21 декабря. Администрация города просит с пониманием отнестись к временным неудобствам, так как в эксплуатацию вводятся новые коммуникационные сети, которые в дальнейшем послужат комфорту сухумцев. Пользуясь случаем, хочу попросить наших жителей потерпеть. Это 21 число, потому что движение общественного транспорта, просто личного транспорта будет ограничено по городу. Будут перекрыты улицы Гулия, улица Абазинская и улица Ардземба в нескольких местах, но это в том промежутке, когда будут задействованы другие альтернативные улицы. В какой-то момент будет перекрыта улица Лакоба, улица Когоня, улица Воронова
и так далее, практически весь центр города. Но мы вот сейчас разработали схему, по которой будет все делаться поэтапно, для того, чтобы дать, значит, транспорту передвигаться по городу. Опять же, да, это будут какие-то неудобства, но это будут неудобства только связанные с тем, что подрядная организация будет проводить работы по подключению к сетям. Мадина Афганба, Амра Амичба, Давид Авицба, пресс-служба администрации города Сухум. У историков Абхазии нет единого мнения по поводу даты начала абхазской государственности. К такому выводу пришли ученые на совещании у вице-президента Бадры Гунба. Поводом к нему послужило письмо секретаря Общественной палаты к президенту Абхазии с просьбой поддержать идею поэта, общественного деятеля Дениса Чичхалия, который выступил с инициативой официально утвердить 780 год нашей эры как начало абхазской государственности и ежегодно отмечать эту дату. Вице-президент Бадра Гунба предложил ученым-историкам высказать свои соображения по выдвинутой инициативе. Состоялась оживленная дискуссия. Спикер парламента, ученый-историк Валерий Кварча высказал мнение, что подобного рода инициативы должны сначала обсуждаться в узком кругу специалистов-историков, а затем выноситься на суд общественности. Такого мнения придерживается и президент Академии наук Зураб Джапоа. Вице-президент предложил провести научную конференцию для обсуждения данной инициативы. В субботу, 19 декабря в 19:30 на Абаза-ТВ очередной выпуск передачи. В гостях у Вики Думава. Гость студии – врач-дефектолог, логопед, психолог Индира Кварча. Чем мы больше будем заниматься с ребенком, соответственно, с его мелкой моторикой и крупной моторикой, тем больше мы развиваем эту модель, и она становится более совершенствованной. Естественно, ребенок, он пока не осознает, в каком мире он находится, в каком обществе, в каком социуме он развивается. Его первый социум – это его родители, это то общество маленькое, где он видит и слышит их. И, конечно же, опять-таки воспитанием детей должны заниматься в первую очередь это родители, самые близкие люди ему, это мать и отец. К новостям культуры. Выставка о сестрах Бубновых вернулась из Москвы в Абхазию спустя 20 лет нахождения в Москве. Об этом на своей странице в Фейсбуке сообщила директор Центрального выставочного зала Эльвира Арсалия. После снятия ограничений материал будет представлен в Центральном выставочном зале. Передвижная выставка «Жизнь и творчество сестер Бубновых. Абхазия, Россия, Япония, Абхазия» была создана в 2000 году Азой Аргун. Тогда экспозиция была доступна для зрителей в течение года. Затем Аза Аргун отвезла работы в Москву для привлечения внимания к выставке еще большей публики. Абхазский государственный драматический театр имени Чанба готовит для зрителей новый спектакль «Дорогая Памела» по пьесе американского драматурга и сценариста Джона Патрика. Режиссер-постановщик, заслуженный артист России, заслуженный деятель культуры Абхазии от Гурковы. Моя коллега Виола Барганджи побывала на репетиции спектакля. Подробности в ее репортаже. Поэтому отредактируйте там текст, чтобы было как угодно. Да? Небольшая беседа перед началом репетиции для режиссера – дело привычное. Каждый начинает ее по-своему. Кто-то рассказывает анекдот для поднятия настроения, кто-то обсуждает актуальные истории. А вот режиссер от Гурковы с небольшого инструктажа по самому спектаклю и некоторых указаний для артистов. Постановка пьесы «Дорогая Памела» в жизни от Гурковой случается уже в 3-й раз. И, как рассказывает артист, сделать эту постановку похожей на предыдущие практически невозможно. Новый актерский состав, свет, музыка и костюмеры обязательно придадут спектаклю совершенно новое преображение. Я ее давно знаю, давно люблю. Я ее когда-то ставил в Сухуме в Русском театре юного зрителя. Это был один из первых моих спектаклей лет 30 назад. Да. Сейчас вот на другом этапе я решил к ней вернуться. Есть пьесы, к которым ты время от времени возвращаешься. Я не знаю, с чем это связано. Вот у меня таких несколько. Я их ставлю по несколько раз в разных театрах, и всегда это разные спектакли какие-то, да, получается, да, в зависимости от индивидуальности, от художников, там еще от чего. Криминальная комедия Джона Патрика «Дорогая Памела» имеет и второе американское название «Как пришить старушку». Именно оно хорошо отражает события, происходящие в самой пьесе. По сюжету трое мошенников ради денег обманным путем планируют избавиться от пожилой женщины. И несмотря на типичную американскую сказку о всепобеждающей силе добра и весьма комедийный сценарий, зрителю представится возможность не только посмеяться, но и погрузиться
пропустить. Как все комедии положения, она такая, ну, на первый взгляд, как бы веселая, говорящая, да, о каких-то, ну, общих материях, что ли, да, но на самом деле у нее есть второе дно. Это дно заключено и в названии, я его не буду разъяснять для того, чтобы не раскрывать интригу, да, и пьеса такая перевертыш, да, вплоть до того, что читатель, а затем, я надеюсь, и зритель, сам того не замечая, долго-долго смеясь, вдруг постепенно ощущает драматизм, а то и трагизм происходящего. Пьеса Джона Патрика уже давно получила статус успешной. И совершенно не случайно. История поистине трогательная, добрая и светлая. Как и сама героиня удивительная Памела. Эту роль загадочной, чудаковатой старушки на сценах всего мира играли выдающиеся актрисы 20 века. На абхазской сцене это сделает народная артистка Абхазии Виолетта Манн, для которой этот образ будет первым почти за 20 лет. Я как будто только начинаю работать в театре. Вот такое у меня состояние. Но актеру даже не то, что годы, а вот даже 10 дней, если не выходит на сцену, то для него это очень сложно, очень трудно. Я помню, бедная наша актриса, гениальная актриса наша Этери Погони, тоже вот так много лет не работала, и потом ей дали Антигону, главную роль. И перед началом спектакля я подходила к ней, и у нее вот так руки тряслись. У меня, говорит, такой страх, я это поняла, что это правда. Страх не играть и потом выходить на сцену. Сама пьеса будет представлена зрителям на абхазском языке. И если перевод «Дорогой Памелы» на русский принадлежит известному в России писателю-сатирику, драматургу Григорию Горину, то на абхазский – поэту Геннадию Аламия. Он присутствовал на репетициях, мы проводили сверку, мы выверяли каждое слово, что оно означает и тому подобное. То есть это такая была скорее литературная работа за столом. Сейчас мы начинаем потихоньку щупать ее, на площадке, да, но очень потихоньку, да, так как мы используем то время, в котором мы оказались, да, и пытаемся превратить недостаток в достоинство, да, поскольку точно мы не можем сказать о сроках, мы не знаем, когда закончится карантин, мы вообще, как и все человечество, не знаем, что нас ждет, да, но тем не менее сидеть просто сложа руки и ждать милости от кого-то, да, от Бога, от природы, еще от кого-то, да, мне кажется, не стоит, и не забывать о том, какой ты профессией занимаешься, тоже не стоит. Мы, естественно, соблюдаем все меры предосторожности, мы проверяем температуру у людей, которые приходят. Мы стараемся не прикасаться друг к другу без лишней на то надобности, что самое сложное в нашем ремесле, да, поскольку, это такая контактная работа. Да. Репетиции нового спектакля начались только неделю назад. Говорить о точных датах его показа на сцене пока невозможно. Но уже понятно, что в копилке Абхазского театра специально для зрителя до лучших времен будет храниться удивительная премьера в постановке от Гуракова. Виола Барганжа, Торни Камичва, Абаза ТВ. 19 декабря на сцене Московской филармонии пройдет концерт Хиблы Герзмава в сопровождении Российского национального молодежного симфонического оркестра. Дирижер Валентин Урюпин. Друзья мои, добрый день, добрый вечер. Я хочу пригласить вас на свой сольный концерт 19 декабря в зале Чайковского. Я буду петь с молодежным оркестром. За пультом будет Валентин Урюпин. В концерте прозвучат арии из опер Верди и много другой красивой музыки. Я вас очень жду, я вас очень люблю. Хибла Герзмава. Будьте здоровы, пожалуйста. На площадке онлайн-фестиваля «Апсны» в Москве 18 декабря состоялась премьера фильма «Абхазское оружие. Традиционный лук» с Баталом Джапоа. Батал Джапоа – член Союза художников Абхазии и Союза художников России.
В 2018 году признан лучшим художником Абхазии, в 2003 получил звание «Заслуженный художник Адыгеи». Автор коллекции исторического холодного оружия Абхазии, автор первых монет Республики Абхазия, автор серии абхазских марок, абхазский мужской национальный костюм конца 18-го, начала 19 веков. Ветеран Отечественной войны народа Абхазии за боевые заслуги награжден высшим орденом, орденом Леона. В нашем эфире фильм «Батала Джапо. Абхазское оружие. Традиционный лук». Смотрите в воскресенье, 20 декабря в 19:30. Мы продолжаем проект «COVID-19. Мы справимся». Большая абхазская семья на карантине. Журналист Асида Мали о том, как ее семья приняла решение уехать в деревню на период изоляции. Какие трудности приходилось преодолевать и как добиться оборотов 300 тысяч всего за 1 месяц работы интернет-магазина в Инстаграм. Проект «COVID-19. Мы справимся» описывает события начала весны 2020 года. Но опыт, отмеченный в нем, может и должен быть использован прямо сейчас. Авторы проекта «COVID-19. Мы справимся» – Очимчирский дом юношества и организация World Vision. Секрет в том, что я вообще не городская. Деревенская жизнь – это все для меня родное. Я очень по этому всему скучаю, когда появилась возможность поехать в деревню, тем более, что это диктовала ситуация. Я поняла, что это 100% нам необходимо, несмотря на то, что там нет всех условий для того, чтобы смотреть 2 детей. На квартире мы все привыкли, что содержим все в чистоте, мы можем следить за тем, что где ребенок играется и так далее. То есть более или менее мать спокойна, но когда речь заходит о том, что новое пространство, там нужно все обустраивать по той схеме, к которой ты привыкла, или же ребенок, или же его адаптировать. То есть в этом были кое-какие проблемы, конечно, но это тоже решаемо, как оказалось. Мой 2-й ребенок идет. Для него деревня что может быть лучше? Я его держала в заточении почти 2 недели. Я знаю, что есть более многодетные мамы. Я представляю, что им пришлось перенести за этот период. Это очень тяжело. Вот. И, естественно, возникла идея, почему бы не поехать. Мы посоветовались с семьей. Нас Ячендара кахцет. Усумарсик. Ячендара кахаган. Почти весь период, пока была изоляция, мы пробыли там. Туда приехали еще 2 невестки моего свекра, его брат родной со своей семьей, получается. В общем, у нас там было 6 деток. В общем, большущая семья получилась в 2-этажном доме. В общем, было весело на самом деле. Когда находились в Ачандаре на карантине, девочки, мы как-то обсуждали о том, какие потребности у детей, что нужно вещи посезонно покупать и так далее, какие это финансовые затраты. В общем, узнав о том, что они вообще как-то не совершают в интернете покупки, я пыталась приобщить их и рассказать о том, насколько это выгодно и насколько это, во-первых, бережет твои нервы, бережет время и, естественно, финансы. Мне правда было жалко девочек, потому что со средней зарплатой в 15 тысяч, в 16 максимум содержать 2 детей очень тяжело. Но вот когда я поняла, что
с Вайлдберрис есть потребность у народа. То есть я делаю максимально так, чтобы всем было удобно и четко понятно, сколько, за что они платят, естественно. И я удивилась тому, что люди мне доверились настолько, что первый месяц работы оборот был почти в 300 тысяч за август. То есть столько людей мне перечислили деньги, я совершила операции, покупки, доставку, и что, ну правда, я удивляюсь. Но я еще и как-то постаралась, чтобы страничка была более человечна. Они видели не просто товары, а за товарами и меня. Вот таким образом уже 1000 с чем-то подписчиков за месяц для меня это, ну, честно говоря, большой результат. И что хотела сказать о том, что это для меня творческая душенька, что я там делюсь своими мыслями, и я вижу отклик. Мы настолько учимся и умеем адаптироваться к ситуации и находить то, что нужно для наших детей быстро. Я посоветую, чтобы никогда не опускали руки. Если в какой-то момент нужна поддержка, бывает такой всплеск эмоций, когда нужен отдых хотя бы 1 час, такое тоже бывает. Постарайтесь это организовать, а потом будет такой прилив сил, что вы можете сделать все, о чем до этого думали, что не получается. Что во мне изменило это время, да, самоизоляции, всего вот этого вот, все обстановки, связанные с ковид, это то, что, во-первых, нужно лучше фильтровать информацию. Конечно, нужно оставаться при своем мнении, но не без того, чтобы учитывать все факты. Я говорю о том, что не нужно поддаваться всему общественному мнению. Вот, это самое главное. Ну и второе, не терять, как сказать, собранность. Когда ты духовно собран, когда ты собран физически, грубо говоря, ты можешь возле себя создать такую обстановку, которая будет комфортна для тебя, для твоей семьи. Это очень важно. То есть удерживать гармонию внутреннюю. Сообщаем, что в связи с подключением новых полиэтиленовых труб, проложенных по улицам Абазинская, Гуля, Джоно, к сетям водопровода будет прекращена подача питьевой воды во всем городе Сухум с 22:00 20 декабря до 24:00 21 декабря. Работы будут проводиться силами ООО «Астория Аквасервис» и коммунальных служб города Сухум. В завершении выпуска о погоде. Как сообщают синоптики, в выходные в республике облачная погода с прояснениями. В субботу днем без осадков, ночью и в воскресенье временами дождь, в горах снег. Температура воздуха днем до +11, температура морской воды +14. На этом пока все. За развитием событий следите вместе с нами на сайте abaza.tv. До встречи и хороших выходных.